так как я сам на этот раз слышал разговоры, да, вот этих игрушников этих кадровых, этого Саши, ну, это, конечно, непередаваемое ощущение, как они радовались тому, что они меня взяли, потом, когда давали команду на убийство, ну, ты сидишь рядом и видишь всех этих действующих лиц и понимаешь, что, ну, реально бы убили, реально бы каждый вот этот момент я просто был бы пьяный от вот этих наркотиков, которые разводили с этими шприцами там, ну, Конечно, с другой стороны, такая гордость, что СБУ сработала, и ну, это вообще победа, то есть одолеть всю эту чекистскую машину, которая, наверное, думали, что они смогут это сделать. Ну это классно, это такая страница победная в истории украинской спецслужбы. Ну это круто.